Один из моих фэншуй проектов был вот в таком чудесном доме. Моя клиентка хотела улучшить атмосферу в квартире, увеличить денежный доход своей семьи и также укрепить отношения с мужем и с детьми. В фэншуй проектах всегда учитывается не только интерьер, но и ландшафт. Готовясь к встрече с клиентами, я всегда немного волнуюсь, но у меня есть подробные и четкие планы, все сноски, куда что нужно будет поставить и примеры, какие элементы нужно будет добавить в квартиру. А следующим этапом будет подбор необходимых предметов интерьера.